Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі телеканалу Миколаїв програма це вас хвилює. І сьогодні ми поговоримо про діяльність зоозахисної організації Фенікс. До нашої студії завітали голова громадської зоозахисної організації Фенікс Світлана Міделян. Здравствуйте. та співзасновник організації Наталя Пахомова. Вітаю вас у нашій студії. Отже, Світлана, ваша громадська організація була заснована весною 2013 року. Основна мета це зменшення кількості безпритульних тварин на вулицях нашого міста, допомога тваринам, які потрапили в біду, та формування суспільного нового ставлення до тварин. Чому була створена ваша організація? Наша организация была создана специально для того, чтобы решать эти проблемы. Собственно, вы их озвучили уже. Это помощь пострадавшим животным, это сокращение численности бездомных животных, это воспитание гуманного отношения нашего населения к бездомным животным. Собственно, мы объединили волонтеров, людей, жителей города Николаев, которые обеспокоены этой проблемой, которые готовы действительно действовать и делать огромные шаги на пути, на пути к решению проблемы. Наталья, а кто есть членами и волонтерами организации? Официальные члены нашей организации на сегодняшний момент это 42 человека. Это люди, которые взяли на себя ответственность за проблему решения бездомных животных в городе и всеми силами реш... стараются решить эту проблему. Также многочисленные волонтеры это тоже обычные, самые обычные люди разного пола, разного возраста, разного социального уровня, достатка, разных профессий, <coughs> которые не хотят... Просто сидеть дома, сложа руки и там где-то в телевизоре увидели или по двору прошли. Ой, собаки, ой, много, ой, почему с ними никто не делает. Это люди, которые посвящают часть своей жизни, отдают частичку своей души именно на решение этой проблемы, на помощь животным. Но в первую очередь на помощь людям. Потому что, ну как ни крутите, но действительно сейчас сложилась такая ситуация, что у нас в городе очень большое количество бездомных животных. И в этом ни в коем случае не виноваты сами животные. В этом виноваты люди, которые не берут на себя ответственность, которые выгоняют питомцев, которые не решают проблемы, допустим, скопления животных в каком-то определенном месте. Мало просто говорить, надо действовать. И поэтому мы действительно создали Феникс, поэтому мы объединили этих людей вокруг себя. На сегодня очень важное вопрос. на какие кошты существует ваша организация? Зоозащитная организация «Феникс» существует на членские взносы членов нашей организации, а также на пожертвования благотворительные, которые поступают к нам на наш расчетный счет, официальный расчетный счет «Феникса» от людей, которые хотят нам помочь, которые хотят помочь животным, которые хотят решить проблему. С чудово. А Наталья, чьи в организации притулок для тварин? Нет, при, приюта не у «Феникса», не у города для кого-то к счастью, для кого-то, к сожалению, но нету. Многие очень люди звонят нам, дайте телефон Приюта мы хотим привезти туда животных, но его просто не существует. Есть коммунальное предприятие, Центр защиты животных. На его балансе находится Центр по стерилизации животных. Это место, куда животных ловцы, специально обученные с оборудованием, отловили, привезли, простерилизовали, вакцинировали, почистили от паразитов, если животное нуждается в каком-то лечении, вылечили и вернули обратно на место обитания. Светлана, а чьи в планах створение притулку для тварей? В планах на самом деле нету, потому что приют это утопия, это в приюте животные должны пожизненно содержаться. Соответственно, они должны содержаться там за какие-то деньги. Соответственно, это должен быть огромный приют. Смысла в этом абсолютно никакого нет. Если мы, если наши граждане будут правильно обращаться с животными, если они будут стерилизовать, чипировать своих домашних питомцев, не бездомных, просто отношение к своим любимцам, тогда приют нам не будет нужен. На самом деле есть в клиниках там, передержки стационарные. Если человеку нужно оставить животное где-то, пока он в отъезде, он это может сделать. Как бы для этого приют не нужен. Это все. А как вы ви пропонуете вырешить проблему безпритульных тварин? Зоозащитная За организация «Феникс» была написана концепция сокращения домашних животных. Это Два пути ⁇ это работа с домашними животными и работа с бездомными животными. По отдельности невозможно никак решить эту проблему. Даже если убрать всех бездомных животных с улиц, через месяц, через два мы опять увидим ту же самую картину. Она будет повторяться до тех пор, пока домашние питомцы не будут... Стерилизоваться и чипироваться. Почему так происходит? У нас есть правила содержания домашних животных в городе, утвержденные. Там четко прописано, что животные, непригодные к племенному разведению, должны, не могут размножаться, им не, их не должны хозяева раз, размножать. На самом деле сейчас у нас происходит как раз наоборот. У людей беспородная собачка, кошечка, но они очень ее любят, и она очень красивая. Поэтому они считают, что обязательно они пристроят всех щенков котят, и они будут чисты, их совесть будет чиста. На самом деле это не так, потому что ни один хозяин своего питомца не может проконтролировать, проконтролировать как другие владельцы, как щенок, которого они пристроили, будет жить в новом доме. Возможно, хозяин умрет, возможно, он переедет, возможно, он просто окажется недобросовестным. И в итоге животное окажется на улице опять. Наталья, а чи проводите вы какие-то благодейные акции? Конечно. У нас вот с момента нашего основания существует такая практика. Один из методов и донести до граждан нашу позицию, рассказать решение проблемы, может быть, вас где-то достать из подсознания какую-то искорку того, что люди, вы должны оставаться людьми в любой ситуации. И поэтому мы проводим акции, проводим благотворительные разные мероприятия. За время нашего существования было проведено уже два больших концерта, посвященных Дню защиты бездомных животных и большой новогодний концерт. Также мы вот совсем недавно, буквально месяц назад, вместе с другими организациями благотворительными провели мероприятие «Весна идет». Во время них собираются деньги для стерилизации животных, для лечения, для помощи, раздаются листовки, мы общаемся с жителями города, привлекаем новых волонтеров – Э и очень надеемся, что люди все таки поймут нашу позицию, примут её, и число наших волонтёров возрастёт. Так, це дуже потрібно. А і ще ми знаємо, що ви провели випробовали акцію і подарували котика з вулиці одному з громадських діячів міста Максиму Невинченному. Чи буде продовження цієї акції? Наташ. Обізнательно. Ми очень хотим, чтобы все люди, всі жителі Николаєва перестали брать животных от, из питомников, от заводчиков. Но это, наверное, просто сейчас недопустимо и невозможно, пока у нас на улицах города есть такое огромное количество животных. Если вы просто хотите взять домой питомца, члена семьи, там, друга для ваших детей, это не обязательно должен быть, должно быть животное с документами очень большое количество животных на улице, очень много породистых животных попадает сейчас на улице. Сами, ну, наверное, мы прекрасно все понимаем, находимся, живем в одной стране, что действительно сейчас экономическая ситуация у нас очень тяжелая. Материальное положение в каждой семье разное. И поэтому животные попадают на улицу из семей, из домов. И вот как раз Максим Невенченый на своем примере решил показать, что э, мы можем решить эту проблему вот таким путем. Он и его семья взяли домой котенка бездомного, беленькую красивую девочку, она сейчас живет у них, и вот через пару месяцев мы будем ее стерилизовать. Я думаю, тоже выйдет сюжет на эту тему. А сейчас нам попал на правный на семьи. Чи плановите Вы далее расширивать и развивать Вашу организацию? Мы постоянно расширяемся, мы постоянно развиваемся. Когда мы только были созданы, у нас было совсем небольшое количество людей. Мы создали группу ВКонтакте и приглашали всех неравнодушных людей присоединиться к нам. Также вот как акция мы проводим и так далее. Мы всегда развиваемся, каждый наш день, каждая наша секунда – это наше развитие, потому что с каждым днем все больше людей э, знают, как правильно нужно себя э, э, вести с животными. Мы рассказываем, мы э, разносим эту информацию, доносим ее. Э, у нас очень много проектов, очень много планов огромных. Э, я уверена, что мы дости... будем с каждым днем все больше и больше, все лучше и лучше. Что вы хотели побажать господарям, братьям наших меньших? Любите своих питомцев, стерилизуйте своих питомцев, если они не пригодны к размножению, если у вас нет э, документов на это животное, если оно не, прино не предоставляет племенной ценности. Чипируйте обязательно своих животных, потому что э, это обезопасит и животное, и вас. Вот, собственно. И, наверное, от себя я хотела бы э, добавить, что проблема с животными, она касается всех. Она не касается только волонтеров или чиновников. И, наверное, пришло время, когда нельзя просто сидеть, сложа руки. Надо ее решать, надо решать ее гуманными методами, совместными усилиями. И мы хотим, чтобы город Николаев все-таки отозвался на нас, на наш призыв, и мы вместе смогли решить все проблемы, которые существуют в нашем городе. Дякую вам велике за беседу. А я прощаюся з вами. До нових зустрічей у ефірі. Бережіть себе та братів наших менших.